Здравствуйте, уважаемые клиенты и партнеры компании Масонс, вольные каменщики. Вот так упаковываются камины из гипса, из бетона для отправки лучшим людям по всей территории Украины, а также можно и дальше. Все вот так прокладывается прокламином, будет прикручиваться в мощную конструкцию, чтобы все доехало целеньким, красивым. Там уже верхняя крышечка красивая, здесь ножки. Центральная часть все собирается как конструктор. Чертеж сборки будет в коробочке. Все цивильно. Брендовая компания Masons предлагает вашему вниманию еще ряд моделей у нас на сайте, которые вы можете заказать. Мы вам их доставим, отправим. Все будет в лучшем виде. Обращайтесь к нам.